я тебе это припомню. Ой, тупой он. Уже в школу. Всем здравствуйте, я снова учитель. Да, вы ко мне приходили домой. И ко мне, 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 и ко мне. Сегодня первый урок будет... первый урок будет веселье. Потому что не веселье. Каникулы скоро будут. И сейчас перестановку сделаем. Значит, Каролина пересаживается вместо Насти. Привет. Тихо. Не хочу с ним сидеть. А где у нас Сэм? Его сегодня не будет. Понятно. Значит, ты, Лиза, пересаживаешься вместо Джессики. Уходи. Привет, сеструня. Не болтайте. Ты, Джексон, пересаживаешься вместо Джессики. Что? Ау. Извините. Заднюю пятую. Ничего. Так. И последнего пересажу. Это будет у нас Эмма. Ура! Пересаживайся вместо... Как ее там? Как тебя там? Ой, не тебя. Тебя. Мила. Вместо Милы. Опять не я считаю. Скоро... Она, по-моему, скоро меня тюрь. Ты слышала, что он сказал? Ага. Так, девчонки, не болтайте на последней партии, иначе пересажу на вторую. Не будем. Потом можно играть в телефон. Да нет. Эй, что? Будем играть в телефон. Ага. Будем играть. Ага. Что? Можно выйти, конечно. Так, сегодня мы будем... Короче, завтра у нас поездка. Завтра, в последний день 10 класса, у нас будет поездка. Что? Куда? Еще не знаю, директор скажет. Понятно. Ау. Я могу тоже в туалет? Конечно. Все по туалету разбегают. Все. Ну, привет. Отстань. Я вернулась. Короче, я... как тебе там? Вы же не знаете мое имя. Эмма. Вы знаете, просто я забыл просто. Забыл, точнее. Эмма, сегодня у нас будет... Завтра у нас будет последний... В конце 10 класса поездка. Ау. Да, поездка. А зачем она? Не знаю.
Ладно. Екатерина, как вас там? Екатерина? Екатерина Ивановна, что? Ну, вы так не сказали. Когда эта поездка будет? Директор сейчас придет. Ой. Здравствуйте. Здравствуйте. Вообще надо директоров назвать по имени. Здравствуйте. Если честно, меня зовут Андрей. Извините, Андреич. Итак, поездка завтра отменяется. С чего вы начали таким голосом говорить? Я тебе признаю. Меня передразниваете. Ой, как страшно. Все. Вы реально поездку отменяете? Да. Нет, не отменяем, только вот для него, Аня, не для тебя. Для вас, Каролина, поездка отменяется. Почему? Потому что я по камере наблюдал, что ты в телефоне сидишь. Джессика в телефоне сидела. Ничего не знаю, ничего не слушаю. А где здесь, кстати, Сэм и еще? Тут только Сэм должен сидеть. Ладно, до свидания. Для Каролины поездка отменяется. Спасибо, Джессика. Ты мне больше не подруга. И ты. Не ссорься. Заткнись. Слышали? Повезло, что не для меня. Да, повезло. Я там этой Эмме устрою пикничок. На огне. Пикничок на огне. Будешь, Эмма? Что? Пикничок на огне? Вы нам про шашлык говорите? Она станет шашлыком. Она станет у меня шашлыком. Уже чувствую этот вкус шашлыка. Вот. Что хотела я еще сказать? Уже забыла. Ладно, идете домой. Ура! Стой, только ты останешься на дополнительное занятие. Ура, ура, ура. Ура, ура, ура. Дунс. Спасибо. Я пошла. Пойдем. Пока. Привет. Что? Спасите! Стой! Сейчас продлим на 2 часа. Нет, я тут 2 часа с вами не выдержу. Будешь? Нет! Если будешь капризничать. Я не буду капризничать! Поворачивайся. Сегодня мы будем изучать математику. Математика! Не люблю ее! Будешь? Ну, блин, математика.